Так, вот так у нас выглядит суппорт на 140-м. Как знаете, помните, на классиках, на Жигулях крепились колодки вот на такие два штифта, которые надо выбить отсюда, ударить и вытащить вот эти два как бы штифта, вот этих, да, два пальца. Выбиваем их, вытаскиваем отсюда и извлекаем вверх колодки. Вот сегодня причина, по которой я здесь копаюсь, не колодки поменять, а справиться со скрипом тормозов. То есть я потом видео выложу, как они свистят. Вот. И будем пробовать как бы избавляться от этого скрипа. Сейчас разберу, я думаю, это показывать не надо никому, все знают, как это делается. Ну, вот эти два штифта выбиваются, и колодки вверх просто выходят, и все. В общем, тут ничего больше откручивать не надо. Вот этот датчик надо вытащить из носа этих колодок, да и все. Так, ну что, я сейчас вам дам послушать, как они свистят, колодки. Я думаю, всем знакомый звук, да, этот? Ну вот, парни, колодки у нас с минимальным износом, как можем видеть. То есть мясо тут еще валом. Вот, сейчас будем прочищать очистителем тормозов вот эту всю часть внутреннюю полностью. Весь суппорт в рабочей зоне очищать. В моем случае. Вот такой вот очиститель. Будем сейчас все это очищать. И дальше покажу метод борьбы с этим скрипом. Вот мне показывал, как делается один старший товарищ с клуба. Сейчас будем раскрывать секрет. Ну вот так вот. Обильненько поливаем рабочую зону. Ну, я думаю, достаточно. Снаружи его мыть смысла я не вижу. Ну, побрызгаем, пусть будет. Вот так вот. Вон сколько грязи вышло оттуда. Это лишним не будет, я думаю. Ну, это такой метод не очень обязательный, но желательный. Ну, так вот, следующий шаг. Вот сзади этой нашей колодки есть вот такая пластина. Вот, отрываем ее. Она как бы у некоторых легче отрывается, у кого-то потяжелее отрывается. Ну, в общем, снимаем эту пластину и вычищаем вот эту поверхность. Саму заднюю часть колодки. Вот, вычищаем полностью чем-нибудь там, резаком, там, лезвием, чем-нибудь там, наждачкой, кто чем. Вот, обезжириваем это все дело, значит, моем, чистим. Вот также и заднюю часть пластины тоже, вот эту внутреннюю часть, которая будет вот сюда одеваться. Вот эту часть тоже зачищаем. Дальше покажу, что будем делать. Вот, все мы почистили, значит, пластинку снутри, почистили, обезжирили, тут тоже. И берем высокотемпературный герметик, вот такой у меня Витек, Виктор Ренс. И вот такие как бы небольшие колбаски наносим сюда. Ну, я думаю, достаточно вот таких 6 жирненьких колбасок накинуть сюда. Сейчас аккуратненько это размажем и вот эту пластину оденем. У нас получится, грубо говоря, резиновая прослойка между этой пластиной и между самой колодкой. Вот. Кто-то скажет, что вот зачем, давай этот поставить самые дорогие, там АТЕшные или еще какие-то. Ну, в моем случае колодки еще неплохие, как бы новые колодки, я их недавно менял. Вот. Кроме этой стороны никакая больше не скрипит. То есть по кругу все поменены, но не скрипит ни одна, кроме этой одной. Я подозреваю, что у меня дело вот в суппорте. И есть, видимо, какой-то незначительный износ в посадочных местах колодок, поэтому, может быть, возникает такая резонация, и из-за этого возникает такой звук.
Поэтому смысла я не вижу сейчас покупать дорогие колодки вот из-за одной из этой ступицы. Вот, сейчас будем пытаться, ну и заодно покажу, получится или нет, может кому-то пригодится. Ну вот, как-то так, если видно, он выдавило его аж оттуда, так снизу, сверху, справа, слева. У нас получилась такая резиновая прослойка между колодкой и между вот этой пластиной. Сейчас эту заднюю часть тоже зачистим и будем ее медной смазкой покрывать. Точно то же самое будем проделывать и со второй колодкой тоже. То есть эту пластину сейчас снимем, зачистим и точно так же будем продолжать с ней работать. А тут у нас, видите, вот что получается. То есть он его выдавил, немного видно. Вот так должно получиться. Посмотрим, что из этого выйдет. Ну, вот такая у нас медная смазка. Вот такая в моем случае. Наносим ее на заднюю тыльную часть колодки. И оставляем высыхать это все дело. Сразу не устанавливаем, пускай герметик высохнет. Вот, посадили на герметик пластинку. Вот так вот, везде обильно его выдавило. Дальше. Вот медная смазка. И все. Вот что у нас получилось. То есть на рабочую поверхность не брызгаем, брызгаем только на тыльную часть. С тормозами шутки плохи, ребята. Вот эту часть соприкосновения колодки с диском ни в коем случае ничто не должно попасть. Смазочное такое, смазывающее. Так что только заднюю часть. Я думаю, таким путем мы исключим вот эти мелкие резонирования. Там посмотрим, что получится. Вот и оставляем вот так вот сохнуть это все. Ну, куда-нибудь в теплое место сейчас положу их. На котел или куда-нибудь еще, чтобы побыстрее высохло. Мне надо через час ехать. Я думаю, через час уже можно будет собирать. Так что все, смотрим дальше. Короче, решил я не ждать. Закину их сразу. Вот так. Прежде чем ставить, надо убедиться в том, что все пыльнички целые. Ничто нигде не бежит. Тормозная жидкость нигде не пропускает. Вот. И все, собираем на место. Я просто соберу их сейчас и не буду просто нажимать тормоз. Они будут как бы в свободном плавании, так скажем, тут пока стоять, пока они высохнут. Часик подожду. Тормоз не буду нажимать и все. Поршни не будут на них давить, они в своей форме застынут, так скажем. Ну все, собрали все на свои места. Будем накидывать колесо. Посмотрим, что из этого получится. Будут они скрипеть или нет. Покажу в видео потом. Ну что я могу сказать? Это, видимо, работает. Вот. Я нажимаю тормоз и ничего не свистит, не скрипит. Но есть подозрение, что еще скрипит кое-что другое. В общем, эта ступица перестала скрипеть, но я иногда слышу, что какая-то другая подскрипывает. В общем, дело такое, ребята. Походу надо остальные тоже ковырять, но на нервы не действует, по крайней мере. Уже радует. Ну что, парни, я думаю, считаю, что я справился именно с этой стороной. Из-за этой стороны, из-за левого переднего, да, суппорта, не было слышно скрипа остальных колодок. То есть она больше всех скрипела, так скажем. Сейчас она не скрипит, но я слышу, что иногда, когда я сильно жму на педаль тормоза перед лежачим полицейским, там на каких-то экстренных торможениях, я все равно слышу или задний, или правый, какой-то слегка подскрипывает. Но, в общем, полностью скрип не ушел. Так что метод с этим конкретно одним суппортом показывает, что он действенный. То есть можно так делать и легко избавиться от этого скрипа. Будет время, буду заниматься остальными. Так что лайфхак, так скажем, по-современному.
Пользуйтесь, ребята. Кому интересно, ставьте лайк, подписывайтесь, ребята. Всем удачи.